Ну что, очередное видео о том, что Lexus попал, вернее его владелец. Имеется Lexus LS 460. Мотор 1WR. Сейчас на нем снята лобовина для того, чтобы поменять цепи. Цепи приговорил я по той причине, что мотор работал крайне неровно, глох, и плюс у него были ошибки по синхронизации по одной головке и по второй головке. По итогу, сняв лобовину, мы увидели вот такую вот гуляющую цепь. Ну как бы это ладно, хрен с ним, машина долго стояла, заглушенная. Эта цепь более-менее натянута. Эта цепь не более-менее натянута. Ну, другое. Меня вот больше всего вот это вот заинтересовало. Тут чувак один кричал: пацаны, спасите, помогите, я устал уже. Короче, коренной вкладыш провернула, я думаю, не один. Хозяин сейчас будет искать мотор, на этом автомобиле будет замена мотора.